класс этого выпускной класс в начальной школе. И уже готовились к последнему звонку, выбирая, что я могу сказать своим детям, какие слова на путь. Я нашла очень красивое стихотворение, мне оно понравилось. И строки из этого стихотворения... Я хочу вам сейчас зачитать. Только вперед, это миропознание души понимание только вперед. Это ценность свободы, защита природы только вперед. Как научить Личности быть, дружить и любить? Как научить счастливыми быть? И действительно, что же такое счастье? Счастье каждый понимает по-своему. Это многогранное понятие. Но если мы вспомним фильм «Доживем до понедельника», там говорится, счастье – это когда тебя понимают. И действительно, понимание – одна из составляющих счастья – если люди понимают друг друга, тогда зарождается дружба, любовь возникает. На основе взаимопонимания строятся семьи, возникают счастливые тогда семьи. И в счастливых семьях растут счастливые дети. Класс в своем идеале – это тоже семья. И надо, чтобы каждый классный руководитель сделал детей своих счастливыми чтобы он их понял, принял такими, какими они, какими они к нему пришли. И в каждом ребенке, как сказала Анна Александровна, увидел ту изюминку, что могло бы поставить этого ребенка на равную пол, ступенечку с другими детьми. Потому что мы все знаем, что не могут дети учиться все на высоком уровне. Но главное, чтобы каждый был человеком. И именно вот эти вот неклассные мероприятия, школьные мероприятия помогают каждому ребенку открыться. И надо жить уже сейчас детям, не копить какие-то там знания, умения, навыки, которые мы вынесем и выплеснем только закончив 11 классов. Сейчас они уже полноценные граждане нашего общества. И вот учебный процесс сочетается с неклассной работой, и большой интерес у нас вызывают эко экологические проекты. Главная задача экологического образования школьников, формирование экологической культуры, ответственного отношения к природе, понимание неразрывной связи человеческого общества и природы, включающего систему экологических знаний, умений мышления. Экологическое образование невозможно без интеграции всех учебных предметов и внеклассных мероприятий. Когда мой класс участвовал в проекте в экологическом, то мы прошли через все уроки, через все предметы. Это и музыка, это и изобразительное искусство, это и информатика, я и Украина, природоведение, гражданское образование, основы здоровья, трудовое обучение, русский язык. Это и дополнительные какие-то брать, фотоискусство взяли, хореографию взяли, трудовое обучение, экология, сказал однажды кто-то из школьников, это когда люди улыбаются, а подарить улыбку ⁇ это значит увеличить в мире количество добра, снять с души что-то тревожное или злое, сделать шажок гармонии всего живого на Земле. Детям свойственно, доброта, любознательность, но не хватает опыта и знаний. Поэтому вот именно начальная школа она занимает особое место в системе непрерывного экологического образования, где целенаправленно закладываются основы экологической культуры детей. Любовь к природе великое чувство. Оно помогает человеку стать великодушнее, справедливее, ответственнее. Любить и беречь природу может лишь тот, кто ее знает, изучает, понимает. Прекрасные слова Сухомлинского. Кто был глух в природе с детства, кто в детские годы не подобрал выпавшего из гнезда птенца, не открыл для себя красоты первой весенней травы, к тому потом с трудом достучится чувство прекрасного, чувство поэзии, а может быть и простая человечность. Я хочу донести до сознания своих детей гордость за нашу богатую природу, но не только эту гордость, но и боль за те маленькие речки, берега которых превращаются в свалки. За тот парк, который мог бы быть в военном городке. За те луга, на которых просто так, ради игры, выжигается трава. За безумных животных, которых с каждым годом становится все больше и больше. Дети должны сердцем почувствовать, не сохраним природу, не будет крови. И в этом году... Моему классу был предложен проект. Главное, что тему для этого проекта надо было выбрать мне вместе с детьми и не самой именно, чтобы они подсказали, чтобы то, над чем мы будем работать, шло от души, чтобы оно было понятно, интересно. И мы выбрали проект, который называется ⁇ Ты всегда в ответе за тех, кого приручил ⁇ эта цель Во время работы над данным проектом было необходимо, надо было показать, что и домашним э, животным нужна помощь человека. Участие в этом проекте ведет к формированию активной жизненной позиции, ответственному отношению к природе, способствует духовно-нравственному развитию личности. Учащиеся должны были презентовать проект в виде мероприятия перед учениками четвертых классов и их родителями. В ходе работы над темой дети учились работать в группах, давать оценку поступкам, жизненным позициям других, критически относиться к себе, отстаивать свою точку зрения. Кроме того, они должны были получить навыки использования теоретических знаний на практике, закрепить навыки работы с компьютером, освоить целевой поиск информации информации в сети интернет и библиотеки. Значит, если обратиться к моей, к моей презентации, это вот сейчас вы видите веб-сайт. Это тот результат, на который мы с детьми уже вышли. Был создан веб-сайт. А в начале работы, когда мы определили тему, я создала свою презентацию, в результате которой познакомила значит, детей, что же нам надо было сделать. Нам надо было создать детскую публикацию, детскую презентацию, веб-сайт. Значит, у нас в результате публикации было создано три буклета. Вот я предлагаю вашему вниманию эти три буклета. Первый буклет, он просто рассказывал о проблемах бездомных животных. Второй буклет, это буклет памятка, как себя вести во время встречи с бездомными животными. И еще один буклет это кто построит кошкам дом. Действительно, это не просто для галочки, мы созвонились, познакомились с волонтерами, которые существуют в нашем городе. Здесь есть их телефоны. Мы собрали вот информацию, как можно помочь этим животным значит у нас еще в публикации был создан альманах о котах и кошках на уроке русского языка в четвертом классе есть сочинение обучающее сочинение бездомная кошка и вот пожалуйста все эти сочинения ну не все но ну, сочинение вошло в альманах было было издано приложение к школьному журналу Вестник мечты в принципе, вот это приложение и рассказывает о всей проделанной работе, о сборе литературы, о том, как ребята учились на компьютере создавать в Excel разборды. Дети были, значит, здесь и сочинили, стихи детей собраны. Здесь и отображены и уроки труда, когда мы вышли на поделке из соленого теста. Вы потом посмотрите, мы сделали прекрасных соленых котиков. И была сценка создана, кошки в дом, были рисунки нарисованы, фотосессия была сделана. Еще вот осталось наш первый помощник. Актуальность выбранной темы вот, ты всегда в ответе за тех, кого приручил. Это я со своим котом, которому уже 12 лет, и мы действительно его подобрали. Он жил у нас под домом. Ой, а, не и ребята. Кот Мейсон, вот он какой, он очень большой, очень красивый, очень умный у нас. И в данное время он уже слепой. И когда я рассказывала своим детям про этого кота, они сказали, а почему бы вам не взять нового, были такие. Я говорю, так же мы можем его теперь куда-то отдать. Раз мы его взяли, значит он уже наш на веки. И уколы бывают, и лечим его. И сын научился делать уколы. Вот. Сейчас жив-здоров, хорошо себя чувствует. Актуальность выбранной темы подтверждается в том, что действительно в наше время становится все больше и больше бездомных животных. Эти домашние, бездомные животные превращают наши дворы в свой ночлег, мусорные контейнеры в свои столовые, в результате распространяются инфекционные заболевания, бешенство уже зафиксировано в Украине, эклай для укания. они влияют на человека. Человек не высыпается, слыша все, все, все это за ночи. Значит, производительность туда понижается, приходит на работу уставший. Можно сетовать на бездействие государственных структур в отношении бездомных животных, можно сочувствовать в душе щенку, котенку, которые мокнут под проблемой дождем в осеннюю ночь, и пойти дальше своей дорогой. Можно вообще отмахнуться от этой проблемы. А можно попробовать самому сделать хоть что-то, реализовать ту крупицу, из которой выходит что-то целое. Рабельников говорил, почаще присматривайтесь к домашним животным рядом с нами и вокруг нас. Они а зеркало нашей души, зеркало хозяина, зеркало нашего общества. Конечно, не в каждом доме должна быть кошка или собака, но у каждой кошки и собаки должен быть свой дом. Мы с ребятами выдвигали очень интересные вопросы, над которыми работали. Вот задумайтесь, действительно, они красивые, интересные, продуманные. Странно, что в этом мире огромном нет места кошкам и собакам бездомным. Друг или игрушка, кто построит кошкам дом? Могут ли люди и собаки существовать вместе? Почему на улицах нашего города оказалось так много бродячих кошек и собак? Если друг оказался вдруг, что бы нам сказали животные, если бы они умели говорить? Почему домашние животные так популярны в литературе, мультфильмах, кинофильмах? Ну вот сейчас со слайды моей презентации, когда мне детей ознакомила с предстоящей работой, когда был сделан социал-вопрос, что действительно проблема бездомных животных существует. И здесь уже было сказано... Вот эти слова уже и имели место. Ключевой вопрос нашего проекта. Вот об этом я уже тоже проговорила. Ребята во время проекта были разделены на группы.